наверное, давно думаете, почему я теперь больше не записываю видео. А потому что я целый год, или 2 года, или 3 года, или 4 года забыл про вас. Я должен вам признаться, я теперь видео не будут про Снифос, потому и тут был только один видео про Снифос. Все, ну, вам, наверное, жалко его, как бы всегда. Хоть бы автобус был для Снифос. Ну все, пока. Ну все, пока и пока, Снифос. Пока.